Недостаточно там, знать, так сказать, вот, практическое направление специальности. Существуют специальные курсы, которые формируют преподавателя. Это и э, те курсы, которые читаются, допустим, историкам, филологам, э, нам, э, биологам. Это и педагогика. Для магистра это педагогика высшей школы. Это методика преподавания определенных дисциплин. Допустим, у нас есть у переводчиков такая запись, но это не у всех есть. Вот у нас, допустим, у нас в университете есть переводчик, допустим, английского и немецкого языков высшей школы, выкладающий по рекладу высшей школы. А так по правилам вообще-то трудоустройства человек не может работать преподавателем, не имея вот такой записи. Это одинаково. Другой касается... Э, вопрос. Практики вот здесь в конце, второй, два. А вот потом Второй вот здесь э, переводческая практика. И здесь написано вот, значит, базы э, проведения практики. И тут написано в том числе э, значит, э, выкладачами, то есть ну, на практике, выкладачами иноземной иммуны а опять же, они не имеют этой подготовки для того, чтобы работать выкладачами на Где они могут работать на деле, могут, если у них нет подготовки. Для два вопроса. У нас есть, уже упоминалось, здесь стандарт нашей специальности, который создан в Министерской комиссии, этот стандарт. Очень солидная комиссия, там ее возглавлял в свое время Губерский, нынешний ректор есть университета. Вот. И в этом стандарте прописано четко все, что выпускник специальности международных отношения магистрского уровня выпускник э, одновременно получает квалификацию выкладач по высшей школы третьего, четвертого времени аккредитации. То есть все это есть. Но мы все с вами прекрасно знаем, что вот те, тот перечень, который, допустим, вы сейчас э, сказали, перечень дисциплины, у нас на свои дисциплины нет часов. А уже Хотя, тем не менее, все-таки мы как будто мы, мы отдаем листью. Ну, получается, значит, что они у вас выкладычи и э, ваши специальности, международные отношения, и иностранного языка. А вот тут написано, что працуют выкладачами зоны это да, есть такие, это просто мы говорим о том, что в практике, в практической жизни они такое сами получают, но мы их не посылаем на работу как на для иностранного. Нет, ну вы их посылаете на практику, на дачу. посылаете, это записывание. мы посылаем на практику. И второй такой вопрос. Сейчас, сейчас, минуточку. Я сожрю, А, доповнення, да? ну, так? Я прошу побачиння, просто щоб так більш приїхали. Ми не посилаємо на практику їх викладати у школи, у студентів. У нас є така практика, що наші студенти вони викладають договори десь за кордоном. От, ну, наприклад, буквально у минулому семестрі, у минулому році, два наших студенти були запрошені викладати Китаї для дітей. Молодшого дошкольного дітей англійську мову. Ми не кажемо, що ми їх направляємо. Вони самі за своєю ініціативою. Ми тільки дозволяємо їм там працювати, це була казку. І вони, і, і така але це не означає, що ми студентів направляємо працювати в школу перекладачами. А щодо асистентів, а щодо викладання, викладання майстрів, що вони можуть викладати, у нас є нормативний курс, який читається. Він називається методика викладання в вищій школі, який читає доцент міра. Він нормативний. І він у нас викладається, ми не можемо відказати, як це. Тобто люди за цілі. Да, пожалуйста, еще раз. Да? Да, у меня, вот, где, где если посмотреть смотрим специалисты и магистры, бакалавра всегда больше. Куда вот эта частичка уходит у вас? Частичка уходит иногда на рабочее место, да. но ну, больше всего, на, заочный... место, да? Да? Больше всего да на заочное да, отделение переходит на уровень. Ну, отделения. отделение. Умайшин. Да, да, у нас. Александр мне непонятно вообще, почему бакалавра...

какие да, ответственные посты. Это же кодекс о труде. Они занимают там самые низкие какие-то, допустим, Аташе, Косовство, Посольство. Вот какие-то такие невысокие, небольшие должности. То есть по стандарту это прописывается. Ну понятно, что бакалавр, да любой бакалавр, любой специальности, хоть нашей, хоть любой другой, даже там прописано, что это положение бакалавра, что он получает базовую высшую освету, но не может занимать руководящих должностей. Я думаю, что это же опять же зависит от энергии от Наших выпускников Нет, на Сейчас я вам Сейчас у нас немало, есть случаев, когда, допустим, да, наши коллеги, коллеги. наши выпускники, И Я говорю, потише, пожалуйста, все давайте поедем в город слышно было я просто говорю, что у нас есть немало случаев, Евгений Степанович, когда родители нашим выпускников открывали совместные предприятия, туристические фирмы, чтобы они их возглавили, а это не важно, для них важно, какая разница, диплом есть, бакалавр, магистр, ну тут, понимаете, как, пристроил, и так бывает. Спасибо, еще вопрос, пожалуйста. Просто чем объяснить, что у вас вначале идет компьютерная, а потом ознакомительная практика? Для мотивации вначале обычно обучение дают ознакомительную практику, а потом остальные. Нет, это во-первых, опять же, не мы придумывали по здесь велосипед. Это все из контакта. Первый курс, именно такая практика. Стандартно. Именно написано что Компьютерная, компьютер электронная, вычислительная машина. Ну а вторая, идея, да так как вам как это и, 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 и дело в том, что, наверное, все правильно и все справедливо. Когда эти специальности в 90-е годы открывались, тогда какие у нас были компьютерные знания, у наших студентов, у нас. Я помню, как свою Докторскую диссертацию опечатал на пишущей машине. А можете себе представить, что такое на одной странице одна ошибка все величина? Поэтому ты долго печатал, долго защищал. Но я не долго защищался. Ничего. Я просто потом появился компьютер, это не связано с этим, но никак я не можешь. А потом вы знаете, как в наших ситуациях бывает. спасибо. Еще вопросы, пожалуйста? Нет вопросов, да? Нет. спасибо. Выступление, пожалуйста. Можно? Да, пожалуйста. Чтобы совершательный класс заведующего кафедры, и посмотрел на наглядность, которая была анониматизирована, я увидел, что кафедра испытывает трудности по организации, где обучаются иностранные студенты. Факультет готов предоставлять базу практики у себя, первое. Второе, на факультете читаются курсы страноведения, истории, могли бы кафедра эти курсы тоже взять на себя. Это будет и интеграция взаимодействия исторического факультета и международного, помощь в облитет, ну и, соответственно, помощь в организации практик для студентов специальности международного отношения. Спасибо. Значит, не научат, Они иностранный язык владеют, работа с посольствами, землячествами, они не, не а, не велика, а, вот мы... а мне достаточно. У меня есть преподаватели, которые читают курсы и которые пошли стажировку за рубежом, имеют второе образование, русский я киноземный. Все, вопросов не было. Спасибо. Пожалуйста, еще выступление. Да, пожалуйста. Я хотел бы обратить внимание всех присутствующих. название слова международное, совпало почти по времени. Международная экономика была открыта в 1995 году, международные отношения были открыты в 1996 году. Естественно, за этот период было очень много такого сложного, спорного. Но тем не менее, я, слушая выступление Александра Васильевича, вижу, что очень много сделано для того, чтобы это стало солидная кафедра с солидными кадрами. Что касается выпускников распределения. Вот мы только что приехали с Татьяной Ивановной с Эль Киева, и мы видим, что в принципе, в принципе, распределение и процевлаштование студентов только сейчас начинается где-то приобретать государственную проблему у нас на Украине. По причине следующей. Государство продекларировало очень много вещей, в частности распределение специалистов и так далее. Но тут была декларация. И на сегодняшний день пока нет жесткого, так сказать, закона по распределению выпускников. Все это, так сказать, воля, сила и смелость каждого вуза. Я хотел бы сказать, что как и наши международники, так и ваши международники, они, в принципе, благодаря тому, что многие находят сами себе места работы. Причем чаще всего на четвертом, а еще больше на пятом курсе. Именно это позволяет нам говорить о том, что в принципе мы по этой специальности устраиваем своих выпускников. Ибо будет обратная реакция. Не устраиваешь выпускников, а лицензированный объем резко снижается. Поэтому честь и хвала вам, Александр Васильевич, что вы этим занимаетесь и позволяете студентам искать себе место работы будучи на третьем-четвертом курсе, и тем более помогайте им на пятом курсе. Именно благодаря этому и у нас с вами показатели выше, чем в среднем по университету. Что же касается этого вообще для университета, вот здесь как раз и в университет вступил в этот, в тот победивший тендер по тайсенсу Темпусу, по працеволждувальке. И сия проблема очень острая, очень важная. И я думаю, совместно с вузами Европы, вузами э, Украины, это Киевский, Шевченко, Харьковский, Каразины.